Всем привет! Короткое видео про свисты у Шкода Rapid, двигатель 1.6. Машина 2014 года, пробег 88 тысяч. Первый раз засвистела, вылазили ошибки, чек, ТС, ЕПС, по-моему. Уходила в аварийный режим. То есть он там поднимал оборот до 1200, соответственно, педаль газа не реагировала. Была паника, ужас. В итоге перебрал дроссельную заслонку, почистил, обслужил датчик положения дроссельной заслонки, не помогло. В итоге виновник у нас был клапан картерных газов. Проверяется легко, на рабочем двигателе закрывается вот это отверстие. Если палец присасывается, значит клапан кирдык. Меняем. Снимается очень легко. Надо учитывать, что здесь снизу по бокам лапки и еще по центру, если отсюда, ну там на ощупь можно нащупать. Это один момент. Потом откручиваются два болта, здесь не помню размер, но можно подобрать. Вот. Второй момент — это снятие вот этой гофры, трубки гофрированной, с того узла, куда она подключается, или коллектор какой-то. Вот. Снимается легко, там нащупывается кольцо, и вместе не где лапки, а где просто колечко идет. Надавливаем, и легко он слазит. Это была одна проблема. Вторая вылезла через месяц, опять появился свист, но уже другой, то есть клапан вроде у нас еще живой, за месяц не должен был сдохнуть. Определилось с снятием ремня. Ремень сняли, свист пропал. Соответственно, у нас покручиванием, пошатыванием у нас натяжной ролик ушатался. Вот. Отводной ролик вроде еще живой, но тоже заказал. В итоге заказал отводной, натяжной. Причем натяжной просто ролик, не узлом. Потому что там почему-то некоторые заказывают сразу узлом. Ну, как бы натяжитель живой. Смысла не вижу менять. Ну, там сами смотрите. Ну, соответственно, ремень. Генератор нормально вроде крутится, никаких шорохов нет. Компрессор тоже. Ну, как мне сказали, если не повезет, то это будет шкив помпы. Ну, посмотрим. Спасибо.